Еще один неочевидный способ использования чата GPT – это полный учет расходов на ремонт квартиры. Я, соответственно, недавно закончил ремонт квартиры, и все, что я покупал, все, что я где-то кому-то платил, что-то где-то переводил, я все эти данные заносил в чат GPT. Естественно, чат GPT все это запоминает, естественно, он по твоей просьбе может провести какой-то анализ, и, соответственно, потом интересно очень наблюдать за тем, сколько же у тебя денег ушло на сантехнические моменты, сколько у тебя денег ушло на отделку стен, сколько вообще на услуги у тебя ушло, сколько там на плитку, потому что очень сильно забывается. Сейчас я точно знаю, что мой ремонт квартиры стоит 1 миллион 200 тысяч. В следующий раз, когда у нас появится инвестиционная квартира, мы, соответственно, просто будем понимать, какой бюджет нужно закладывать на те или иные, соответственно, работы и довольно эффективно его расходовать.